Все будет далеко не так, как он говорит. Поэтому я и назвал его клоуном. В общем, все увидите. Болтать смогут все, пусть говорит, что захочет. А я жду не дождусь боя, Конор. В первую очередь хочу поблагодарить Конора Макгрегора. Он действительно выполнил свое обещание. Закончил бой в первом раунде. Поздравляю. Дастин думает, что это все болтовня. Но когда он очнется с переломанным носом, он быстренько поймет, что это не пустые слова. Я дрался с куда более опасными парнями. И если Конор дерется хотя бы наполовину так же хорошо, как болтает, у него может что-нибудь получиться. Я плохо двигался. Его тяжело прочитать. Его чувство тайминга отличается от всех. Да, он хорош. Он выдающийся спортсмен. Очень быстрый. Многие говорят, что это мисс-матч. Но мне нет до этого дела. UFC попросили меня поучаствовать в этом поединке, я согласился. И я выиграю. Конор и правда хорош в болтовне, но как мы увидели, он может не только говорить, но и драться. Он был лучше, чем я сегодня, намного лучше. Он отлично видит дистанцию и очень хорошо ее оценивает. Да я прикончу этого человека напротив меня, он просто маленький хам, ростом метр с кепкой. Ему лучше закрыть свой рот, пока я не надавал ему по лицу. Да я тебя, бля, унижу просто. Я сломаю тебе жизнь. Я думаю, тут дело скорее в точности. Именно в ней дело. Он по мне попадал, но я бы не назвал эти удары супермощными. Но я думаю, тут все решила точность. Когда я приехал сюда, здесь шел дождь. Но я привез с собой солнце. Я король, я чемпион мира! Жозе, ты что-нибудь помнишь вообще из боя? Эдди, я ничего не имею против Эдди. Тише. Ничего не имею. Тише, будь. А то что? Что тише ты мне будь. Сделаешь? Ну что? Тише, что? Тише. Что? Закрой свой ебучий рот. Дело, скорее всего, в скорости. Первый раз, когда я упал, я понял, что лежу на жопе, и я подумал, вау, это было быстро. Что бы это ни было, это было супер быстро. Так что в основном скорость и тайминг сыграли свою роль. Заметно, что он оттачивал это много лет. Beep, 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 beep.
bouncing and hopping, nigga, you can't stop.